Хочу проповедовать сегодня на такую тему. Почему мы часто делаем то, чего не хотим делать? К Римлянам, давайте откроем 7 глава, 14 по 23 стихи. К Римлянам, 7 глава, 14 стиха по 23 стихи. Ибо мы знаем, что закон духовен, а я, плотян, продан греху. Ибо не понимаю, что делаю, потому что не то делаю, что хочу, а что ненавижу, то делаю. Если же делаю то, чего не хочу, то соглашаюсь с законом, что он добр. А потому уже не делаю то, но живущий во мне грех. Ибо знаю, что не живу. А потому уже не я делаю то, но живущий во мне грех. Ибо знаю, что не живет во мне, то есть в плоти моей доброе. Потому что желание добра есть во мне, но чтобы сделать оное, того не нахожу. Доброго, которого хочу, не делаю, а злое, которого не хочу, делаю. Если же делаю то, чего не хочу, уже не я делаю то, но живущий во мне грех. Итак, я нахожу закон, что когда хочу делать доброе, прилежит мне злое. Ибо по внутреннему человеку нахожу удовольствие в законе Божьем. Но в членах моих вижу иной закон, противоборствующий закону ума моего и делающий меня пленником закона греховного, находящегося в членах моих. Давайте еще раз прочтем 17 стиха по 23. Только спокойнее и медленнее. А потому уже не я делаю то. Давайте, прошу прощения, 14 по 23. Ибо мы знаем, что закон духовен, а я плотян, продан греху. Ибо не понимаю, что делаю, потому что не то делаю, что хочу, а что ненавижу, то делаю. Если же делаю то, чего не хочу, то соглашаюсь с законом, что он добр. А потому уже не я делаю то, но живущий во мне грех. Ибо знаю, что не живет во мне, то есть в плоти моей доброе. Потому что желание добра есть во мне, но чтобы сделать оное, того не нахожу. Доброго, которого хочу, не делаю, а злое, которого не хочу, делаю. Если же делаю то, чего не хочу, уже не я делаю то, но живущий во мне грех. Итак, я нахожу закон, что, когда хочу делать доброе, прилежит мне злое. Ибо по внутреннему человеку нахожу удовольствие в законе Божьем. Но в членах моих вижу иной закон, противоборствующий закону ума моего и делающий меня пленником закона греховного, находящегося в членах моих. Спасибо, дорогая. Кто понимает то, что мы читали сегодня? Есть дискуссия до сих пор, которая ведется по этому поводу. Люди, умные люди, их называют теологами. Вот теологи до сих пор дерутся между собой, спорят о том, о ком же речь тут идет в этом местописании. И вам хочу задать тот же самый вопрос. Вот о ком тут речь идет. А вот вопрос, конечно, не имеется в виду, что о ком конкретно. Здесь речь идет, наверное, то есть о Павле. Павел сам пишет это местописание, да? И он пишет о себе. Но вопрос в чем заключается? Вопрос вот такой. О каком Павле Павел пишет? Пишет ли он о Павле до покаяния? Или Павел пишет о себе уже после покаяния? Вот. Поэтому люди, все теологи, они дерутся. Кто-то говорит, нет, это было до покаяния. Потому что если кто-то уже покаялся, не может так писать. То есть, а кто-то говорит, что нет, даже после покаяния есть такая борьба. И вот, поэтому я задаю вам такой вопрос. Кто как считает?
после покаяния. Хорошо. Кто считает, что это до покаяния, об этом он о себе пишет до покаяния, или он пишет о себе после его покаяния? Если вы считаете, что он пишет о себе, о его жизни до креста, поднимите ваши руки. Если вы считаете, что он пишет о своей жизни, но до креста, помашите рукой. Вот таких нет у нас в церкви как раз. Значит, только 1, 2, 3. Хорошо. А кто считает, что он пишет о своей жизни уже после покаяния? О, вся церковь. Помашите рукой еще раз. Ой-ой-ой. Понял? Значит, откуда вы знаете? А? Не слышу. По себе знаете, да? Да, наверное, так и есть. Что все мы есть плотяне. Так? И мы можем быстро понять, о ком он пишет. О Павле до или после бежи. Потому что мы знаем, что я считаю так. У меня ответ такой, что Павел пишет о себе вообще. И до, и после. Я думаю, что это проблема актуальная. И до покаяния, и после покаяния. Но почему так часто бывает, что то, чего мы ненавидим, и то, что мы не хотим делать, зачастую, именно это мы делаем. То, что мы ненавидим, мы не хотим его делать, но противно нам это делать, но все равно мы его делаем. То, что мы ненавидим, то и делаем. Почему так получается? Павел дает нам объяснение здесь, что это потому что я человек внутри духовный. Значит, он, наверное, уже покаялся все-таки, когда он говорит, что я внутри человек духовный. Но во плоти грех живет. Во плоти. То есть, реальность нашей действительности, нашего покаяния заключается в том, что мы покаялись в нашем духе. Дух наш стал духовный, но наше тело не покаялось. Плоть осталась плотью. Тело осталось телом. Поэтому, какое бы у вас не было сильное покаяние, переживание с Богом, вот у Павла было сильнее, чем у кого-то покаяние, чем у кого-то из нас, кого бы не было. У него было очень серьезное покаяние, но все равно плоть подводит, оказывается, иногда. Просто мы должны осознать один факт. Реальность заключается в том, что мы с вами еще не на небе. Мы пока все еще живем на земле. То есть, плоть наша не будет искуплена, пока мы здесь на земле. Плоть наша еще останется греховная. И поэтому вы будьте осторожны, как вы судите других. Или люди, которые спотыкаются. Потому что они не делали, может быть, то, что они сделали, не потому что они хотят это делать, а потому что из-за этой дилеммы, о которой здесь пишется. То есть никто, вот я вижу, и я знаю много, и по себе знаю, люди, которые падают в грех, и я сам, не потому что люди хотят упасть в грех, не потому что люди любят грех. Вы знаете, это насколько иногда это такой банальный случай, банальная ситуация, когда хорошие люди делают плохие вещи. Вы понимаете, что такое бывает, может быть, что человек хороший, но может делать плохой поступок. Или не бывает такие вещи. Слушайте, в том-то и дело, когда мы знаем, что дерево познается по плодам, что хорошее дерево приносит хорошие плоды. Но иногда бывает наоборот. Иногда если, конечно, хорошее дерево, оно не будет постоянно приносить плохие плоды. Но иногда бывает так именно по этим факторам, которые мы здесь читали, что хорошее дерево или хорошие люди могут иногда делать плохие поступки.
Но это другое дело, что он не постоянно пребывает в этом поступке плохом. Не постоянно он делает зло или, или плохое. Но просто иногда находится на нем какая-то слабость, которая приводит к тому, что он сам делает то, чего сам ненавидит. То есть я знаю людей, которые хорошие люди, когда они делают какие-то поступки плохие, что они больше всего сами страдают от этих поступок, чем даже другие могут себе представить. Вы понимаете, что я имею в виду? Да? То есть они сами себя казнят, они сами себе бешуют от того, что они сделали то, что они сделали. Не потому, что они хотят это делать, не потому, что они любят это, а просто потому, что нашлась на них какая-то слабость плоти, против которой в данный момент они не смогли устоять. Но почему же все-таки это бывает, друзья мои? Хочу вам дать причины. Есть два объяснения. Два основных объяснения, почему так бывает. И очень важно, чтобы мы это с вами поняли. И если вы послушаете эту проповедь сегодня, я абсолютно уверен, что мы с вами сможем минимализировать наши с вами таких сожалений и самобичевания, которые идет от того, что мы делаем то, чего мы не хотим делать. Если мы поймем эту проповедь, я хочу вам сказать и объяснить и открыть вам глаза на те засыпки, которые приводит к тому, что люди часто делают то, чего не хотят делать. И чтобы это уменьшить в вашей жизни такие случаи. Невозможно, наверное, полностью убрать подобные ситуации полностью вообще из жизни, пока мы во плоти живем. Но, по крайней мере, можно уменьшить такие случаи, чтобы поменьше жалеть о своих поступках. Итак, почему мы часто делаем то, чего мы не хотим? Или часто поступаем противоположно тому, чего мы знаем, что правильно. Мы знаем, что вот это правильно, а иногда поступаем совсем обратно. Есть два объяснения. Первое объяснение – это то, что, отметьте себе, поймите, ваша эмоция сильнее вашей воли. Иногда мы это не задумываемся об этом. Но давайте еще раз я скажу, чтобы вы задумывались. Мы часто делаем, чего не хотим, и часто, наоборот, делаем то, чего мы ненавидим по одной простой причине. Потому что зачастую наша эмоция, не даже то, что зачастую, вообще это факт жизненный. Твоя эмоция, хочешь не хочешь, это факт. Наша с вами эмоция, моя, твоя, наша эмоция сильнее воли. Вы должны это понять. Это закон. Просто, истина, короче. Как? Это аксиома такой, да. Это просто аксиома. Это аксиома такая, все. Вам никуда не денется. Это истина, все. Аксиома, эмоция сильнее чего? Воли. То есть, по моей воле, я уже решил, что никогда больше не упаду в этот грех. Никогда больше это самое не сделаю. Точно, я уже все, каюсь, последний раз, Господь, ты сам видишь. Господь, я тебе больше не клянусь, больше не буду. Хорошо, в данный момент, действительно так оно и есть. И действительно это желание твое искреннее. И сам Бог об этом знает. И говорю, все, принимаю решение, все, все, Господи, только помоги мне, я клянусь, все, никогда не все. Правильно. Это было то, что мы делали, то, что мы клялись, и мы обещали, покаялись, просим, молимся. Это есть что? Воля. Это есть та воля, которую мы принимаем решение на уровне воли, что да, все, больше не буду. Но кто из вас знает, что даже после такого
такого сокрушительного покаяния и такой воли, такой решительности, такого решения, вот такой, ну прямо такой, ну клятва такая, что иногда обнаруживаешь, что слушай, вляпался опять. Опять же, то же самое в это сволочь, как есть. Потому что эмоция сильнее воли. И если мы это будем знать, что эмоции, жены особенно, сестры, сколько... Хорошо. Я последний раз, я больше не отвечу. Пускай скажите там еще хочет, пускай поступит, я никогда больше ничего не скажу. Все, больше ничего не скажу. А? Все, молчу. Все, молчу. А потом, да, что-то случилось, и так и поехали дальше, да? Эмоция сильнее воли. А мужики, чего вы смеетесь, дамы и девушки? У вас тоже есть свои грани, моменты. Я больше не буду смотреть на эту порнографические фильмы. Или это самое. Я больше не буду... Ну, все, последний раз. Господи, каюсь, Господи, помоги. А потом, как раз после служения, или как раз после подобной проповеди, сильнейшей проповеди, в духе летаешь, а потом приехать домой, ну что-то там, посмотришь, что там показывается. И бакс, что там показывается, то, что я уже клялся, что больше никогда не буду. Или просыпается после того, как вообще, как это, анонизм уже падал, или как это, и так далее, еще, что бывает разное. Если мы знаем, это аксиома, что эмоция сильнее воли, тогда что нужно нам делать? Надо контролировать ситуацию так, чтобы не сыгралось, чтобы ничто не сыгралось, ничего не сыгралось на эмоции наши. Надо построить и наблюдать за собой, то есть мы часто думаем, что потому что мы приняли решение, то точно мы уже это не сделаем. Только благодаря тому, что мы приняли решение. И из-за нашего этого решения мы часто бываем, как вам сказать, ложно уверены в себе. Что я уже принял решение, я это не сделаю. Но эта ложная уверенность как раз и приводит к таким ситуациям, которыми часто сожалеем. Допустим, я говорю, я уже принял решение, что я не буду смотреть на эти порнографии. Все равно, поэтому я продолжаю смотреть, я лично так долго боролся. Я говорю, продолжаю смотреть художественные фильмы. Пока я не принял решение, что вообще никогда не буду смотреть на художественные фильмы, просто как принцип. Вообще никогда не буду смотреть. Больше не буду. Потому что почему я такое решение принял? Не потому что запрещено, а потому что я долго думал, буду смотреть художественные фильмы, и когда буду показываться такие грязные сцены, переключу. И я его миллион раз так себе говорил, что сейчас переключу. Переключивал, когда уже по голове получил. Потому что я принял решение. Я думал, ничего, я не буду. Нет, я не знал, я не буду смотреть, я не знал, я переключу. И я вижу, что один раз думал, что я так переключу, что-то не переключается. Второй раз. И когда это уже случилось десятками разами, я уже понял, что да, так не пойдет, ребята. Значит, лучше вообще не создать обстоятельства такие, и не позволить обстоятельствам и ситуации такие, заманить меня в такой,
дурацкое положение, когда я начинал говорить, что не буду, а обнаруживаю, что на самом деле делаю то, что я сказал, что не буду. То есть, если я уже вижу, что у меня не получается контролировать мои эмоции, значит, не создавать просто такую ситуацию, чтобы моя эмоция не попала, значит, не буду вообще смотреть. Вот почему я до сих пор не смотрю вообще на художественные фильмы. Смотрю спорт, смотрю документальные фильмы, но не художественные. Потому что они меня... Короче, да, они... Ну, не только меня, всех нас. То есть, не поставь себе и свою... Раз ты знаешь, что... Если мы будем это знать, что воля, слабые эмоции, эмоция сильнее воли, значит, не попаду в такую ситуацию, чтобы моя эмоция меня подвела. Вот, допустим, я знаю много пасторей, проповедников, которые попадали в сексуальные грехи. И не потому, что эти люди плохие. И очень часто, когда мы слушаем такие вещи, говорят, как он может? Как это так? Как он же святой, такой он проповедует одно, делает другое. Ну как он мог? Ну как можно такое себе представить? Он же святой, он же проповедует. Слушайте, не потому что он хотел. Ни один проповедник в жизни не захотел сам попасть в любой грех. Но они, как и мы с вами, зачастую забивают это правило простое, что эмоция сильнее воли. Допустим, одна ситуация, которую я знал. Брата пригласили, он, пастор, просто консультирует своих членов и поехал домой к сестре, который муж убежал, не здесь, за границей. Муж убежал от нее, от жены. И пастор знает эту ситуацию, просто утешает. Утешаешь, а потом появляется привычка, как это, не привычка, привязанность. Потому что она приходит, плачется ему постоянно, а он просто, почему он это? Потому что просто хочет поддерживать. Просто хочет натурально поддерживать. Морально. Поддерживаешь, львы плачет, поддерживаешь, обнимаешь. Опускай, ничего не было первый раз. Поддерживаешь, обнимаешь. Опустил второй раз, ничего не было. Поддерживаешь. А потом однажды не сможешь уже опускать. Не получается опускать. Почему не получается опускать? Ты же знаешь, что не будет точно. Ничего не будет. Я сам знал, что не будет. Точно ничего не будет. Никогда не будет. И она знает, что тоже ничего не будет. И ты знаешь, что ничего не будет. Она знает, что это не может быть. Ты тоже знаешь, что не может быть. Но поддерживай. И тут эмоция начинает свое последнее слово сказать. Эмоция начинает тебя демонстрировать прямо в лицо, прямым фактом, что вы духовные, вы святые, но я тут главная. Эмоция так заявляет. А потом они только обнаруживают, что они попались после того, как они уже попались. И это не единое случай, или как там, не единичное случай. Нет, это миллион раз по всему миру повторяется. Такие случаи. Миллион раз повторяются. Просто миллион раз. Почему девушки, ребята, мужчины, почему они теряют свою девственность? Даже люди верующие, которые знают, что нельзя встречаться, нельзя грешить, и люди грешат, и попадают. Почему? Потому что они пренебрегают эту истину. И этот факт. Какой? Если ты уже знаешь, что эмоция сильнее воли, значит, не создай прецедент, не создавай ситуацию, не позволь себе вообще попасть в ситуацию, когда твоя эмоция, ты мог быть искушенный, или твоя эмоция может быть искушенной. Вот это вы знаете, один проповедник, который никогда не упал в грех, такие, который великий проповедник, который он писал однажды и говорит, причина, почему он никогда не упал, это потому что он принял решение никогда не остаться наедине с женщиной. Почему он сказал никогда не оставаться наедине с женщиной?
Не потому что это грех остаться наедине, а потому что он не может доверять своей эмоции. Потому что он сам себе не может доверять. И если вы не скажете, что вы можете сами себе доверять, я знаю, что это потому что, либо потому что вы неопытны, или потому что вы просто наивны, или просто потому что вы вообще слепые. Потому что, вот, ну, то есть разные меры можно предпринимать, но надо знать себя. И поэтому по мере того, как вы знаете себя, свою эмоцию, свое тело, свою волю, в этой мере нужно ставить границы, чтобы не попадать во все такие случаи, когда дьявол может вас искушать. Вы понимаете меня, да? Допустим, было время в моей жизни, был момент в моей жизни, когда я вообще принял решение тоже, вот у меня в офисе, я там, офис я сделал такой прозрачный. Почему? Я специально так сделал, потому что я не могу себе доверять. То есть, я не могу доверять себе, я знаю себя, что я не хочу ничего плохого делать, но своей эмоции не могу доверять. Дьявол может сыграть любую злую шутку на любого человека, потому что факт, эмоция сильнее воли. И если вы пренебрегаете этот факт, что ваша эмоция сильнее вашей воли, если вы говорите, я сам себя знаю, я сам себя доверяю, это воля, то, что вы сами называете, то, чего неожиданно можно получить сюрприз, это эмоции. Эмоция может устроить вам любой сюрприз. Поэтому 1 Коринфянам, 7 глава, если мы это будем знать, мы сможем избежать много проблем. 1 Коринфянам, 7 глава, 1-2 стих. А о чем вы писали ко мне, то хорошо человеку не касаться женщины. Почему здесь говорится хорошо человеку мужчине, то есть не касаться женщины? Или женщины не касаться мужчины? Не потому что это грех. Не потому что это грех касаться. Нет, касаться не грех, пожать руку не грех, обняться не грех. Но иногда дьявол может как раз там поджидать. То есть ты не хочешь бороться и возжигать в себе эмоции, которые потом будет тебе тяжело потушить, лучше не касаться. Ты касаешься то ли у него или у нее мысли. Тысячелетиями уже, километрами уже бегали вперед и уже устроят какие-то сценарии, сценки разные уже построили, только потому что ты касался. Почему так говорится? Лучше не касаться женщины или не касаться мужчины, не потому что это грех, а потому что Павел понимает этот принцип, что эмоция сильнее воли. Да, ты не хочешь грешить, никто не хочет грешить, никто из верующих никогда не хочет грешить. Но если мы не создаем ограждение, специальное искусственное ограждение вокруг себя, то мы обнаружим, что мы, хотя хорошие люди, но мы будем делать плохие вещи. Чтобы не было грех блуда, но как может быть блуд, если ты никогда не касался никого? Если ты никогда вообще не коснешься, то никогда у тебя точно не будет блуд. Но если ты говоришь, ну, прикоснулся, но это же ничего страшного, ничего больше не буду делать плохое, ничего не будет, ничего отрицательного не будет. Но это ты говоришь, что не будет. И это ты не хочешь ничего плохое делать. Но однажды ты обнаружишь, что то, что ты хочешь, и то, что происходит, совсем разное дело. Вы слышите меня или нет? То, чего ты хочешь, и то, что происходит на самом деле, совсем разное дело. Поэтому Павел, зная этот закон, говорит, братья, лучше мужчине не касаться женщины. Потому что это может закончиться чем-то другое. Не касаться, потому что эмоция сильнее воли. Эмоция сильнее воли. Другое место Писания, там же 1 Коринфянам 7 глава.
36-37 стихи. 36-37 стихи. Если же кто посчитает неприличным для своей девицы, то, чтобы она, будучи в зрелом возрасте, оставалась так, тот пусть делает, как хочет, не согрешит. Пусть таковые выходят замуж. Но кто непоколебимо тверд в сердце своем, и не будучи стесняем нуждою, но будучи властен своей волей, решился в сердце своем соблюдать свою деву, тот хорошо поступает. Вот здесь есть две позиции. Павел здесь пишет для молодых людей, у кого есть, которые не женаты, но у кого, который присматривался какой-то женщина или мужчина, которые не женаты, но у них есть друг или подруга. Он говорит, если ты чувствуешь в себе, что тяжело удержаться, что это проблема, короче, твоя плоть беспокоит тебя, возжигается, где-то должна быть слово разжигаться, или... А? 36-й? Нет, да? Да, но если не могут воздержаться, пусть вступают в брак, ибо лучше, вступив в брак, нежели разжигаться. Да. Вот, разжигаться, именно это слово хотел сказать, да? Именно за это человек, за этот случай он и говорит о 36 стихе, что если ты чувствуешь, что у тебя есть девушка, или даже нету девушки, но ты разжигаешься внутри, плоть разжигается, лучше женись. Женись, ты будешь тогда знать, что ты в законном браке, в законном отношении жить и так далее. Но если, но другой случай, когда ты предпринял все меры, ты хорошо ограждал себя со всех сторон, ты держишь дистанцию хорошо, тогда ты можешь не жениться. То есть, нужно смотреть. То есть, чтобы не жениться, или даже женатым, и не упасть в грех, это первый, второй стих. Лучше не касаться вообще. Просто держи дистанцию. Лучше не создать прецедент, не создать обстоятельства, не создать условия такой, который может привести к греху. Второй стих. Но в избежание блуда каждый имеет свою жену, каждый имеет своего мужа. То есть, но самое главное, даже, вы знаете, в то время, может быть, кто-то имел жену или мужа и не попадал в блуд, но сегодня попадают, даже те, которые уже имеют свою жену и мужа. Поэтому первый стих, самый лучший для всех нас. Лучше человеку не касаться женщины, не касаться. Можно касаться, но делай это, может быть, имеется в виду, можно обнимать человека, можно руку пожать, но лучше делать это публично, когда люди все там. Но когда наедине и так далее, оно очень опасно. То есть воля сильнее, эмоция сильнее воли. Эмоция сильнее воли. Это есть факт жизни. Если мы это знаем, мы можем избежать много проблем. Почему люди делают, хорошие люди делают плохие вещи? Или почему мы часто делаем то, чего не хотим делать? Потому что мы пренебрегаем или забываем этот факт, что эмоция сильнее воли. Эмоция сильнее воли. Эмоция сильнее. Еще раз, давайте мы это скажем. Эмоция сильнее. Скажите, моя эмоция сильнее моей воли. Моя эмоция сильнее, чем я не буду. Моя эмоция сильнее, чем я никогда не буду. Моя эмоция сильнее. Поэтому, чтобы защитить себя, надо не создавать ситуации, не создавать обстоятельства. Я дам вам вторая причина, почему мы часто делаем, чего не хотим.
Почему мы часто делаем то, чего мы ненавидим? Кроме эмоций, есть еще один фактор. Но до того, хочу пригласить сюда людей, которые хотели бы... Не стесняйтесь. Это такая щепетильная тема. Очень требуется, чтобы каждый обнаружился, чтобы обнажился. Я хочу, чтобы мы свидетельствовали об этих вещах. Может быть, даже печальный опыт, но она может идти кому-то на пользу и спасет других жизней. Эмоция сильнее воли. Есть люди здесь присутствующие, которые это пережили на себе, и которые бы хотели помочь другим своим свидетельством. Подойдите, пожалуйста, сюда. Я прошу, не стесняйтесь. Кто-нибудь мог это, но сильнее должна быть сильное свидетельство. Есть ли такие люди в зале? Подойдите ко мне сюда. Так, мужчины, ищу мужчины. Нет мужчин таких, да? Мужчины гордость позволит. Гордость не позволяет. Короче, прослушайте их, кто-нибудь, кто из тех, которые идут, кто пастор или кто-нибудь есть. Нет мужчин, кто бы хотел свидетельствовать, да? Или мужчины все святые. Ну, слушай, глухо в зале просто. Такое впечатление, что нету ни одного мужчины в зале вообще. Потому что не хотят рассказывать за свои проблемы, да? Ну, крутые такие. Потому что свободу... Это проблема, а? Когда человек выходит и говорит это, он получает свободу. Иначе долго вы еще будете сражаться. Я думаю, что многие через это проходили. Вот скажите, в чем вы обнаружили, как вы обнаружили, ну, в чем у меня была такая ситуация, я однажды думала, меня муж оставил, и я думала, что я такая сильная женщина, меня никакие мужчины не интересуют, я служу Богу, и все. И пришла ситуация, когда я увидела, и мы были в одной поездке, это было 7 дней в поезде, мы ехали от Москвы до Владивостока, и брат иностранец, хотя я ничего не понимала по-английски, я увидела то, что происходило. И эмоции начали, знаете, брать власть надо мной. И они начали говорить, какой он красивый, какой он еще. Я даже не была в разводе. Мы просто муж оставил. И вы знаете, это была такая борьба. Но был еще второй случай, очень серьезный. В 2003 году на посту произошла та же история. Я уже была в разводе много лет. Хорошо, что вы сказали на посту. Многие часто думают, что когда мы на посту, значит ничего не может быть на посте. Именно на посту как раз больше всего таких атак. Почему на посту? Я вам объясню. Потому что когда вы на посту, ваша воля, она расслаблена. Даже если, пост, да, с одной стороны плоть расслаблена, но с другой стороны вы расслаблены. Потому что вы, когда вы на посту, это не время борьбы, вы более расслаблены. Именно тогда дьявол больше всего искушает. Это с одной стороны. С другой стороны, когда вы на посту, вы выходите, ваш дух, вы выходите на духовном мире, духовном измерении. А в духовном измерении и там есть Бог, и там тут же параллельно, тут же рядом дьявол. И дьявол, то есть ваши уши, ваши эмоции, все на пределе, вы шутите. И она как раз тут, как тут, она может больше всего. Поймите, даже Иисус, когда он был на пустыне, куда дьявол приходил к нему? В пустыне, когда он был на что? Да. На посту. Именно когда Иисус был на посте, дьявол пришел. Пост, это тогда вы более чувствительны, чем когда-нибудь. Так что хорошо, что вы это сказали. Дальше. И вы знаете, есть способность нашего разума, это воображение. И когда я увидела взгляд одного брата, и этот взгляд начал меня притягивать, и воображение начало рисовать картины. Вы даже не представляете, какая это была борьба. Эта борьба длилась весь пост, и еще даже после поста. И однажды я просто возопияла к Богу, говорю: Бог, дай мне ответ, что происходит. И открыла Библию. Эмоция брала. Она знала, что нельзя это делать, я не хочу это делать, человек, другая. Но все равно эмоция. Эмоции, да, эмоции брали вверх, и воображение нарисовало картинки.
И очень серьезные картинки, особенно действительно, когда ты в посте, когда духовный мир открыт, и идет сражение. И это сражение не так просто. И не надо, знаете, говорить, что вы такие сильные. Я уже сказала, я только подумала, я даже не говорила это вслух, что я вот такая сильная. И послушайте, Бог просто отрезвил. 31 глава Иова. «Завет положу с очами моими, чтобы не смотреть на девицу». Это одно слово. И следующий стих. «Если сердце мое следует за мыслями, то пусть другой там, я не помню уже». И вы знаете, только тогда пришла свобода, когда просто ты раскаялся. И сегодня то, что пастор говорит, это действительно сильно. И тогда ты получаешь свободу. Но это все равно будет приходить. Но действительно, оградите себя, ибо это будет как сеть наброшенная. Спасибо вам большое. Я трошки волнуюся, вибачте. Коротше кажучи, я займаюся бізнесом, і мені приходиться з багатьма людьми зустрічатися. І говорити, і там же і мужчини є, і жінки. Некоторі мужчини підходять до мене і говорять, дивляться так, що говорять при все вроді і фігура є, і красота. І вони починають мені про це говорити. Що давайте ми з вами зустрінемося, давайте ми з вами якось побудемо наєдині. Але я говорю, кажу, а в мене кольцо, я заключила завіт із Господом і сказала, що я вже 20 років, більше, ніж 20 років розведена. І в мене чоловіка немає. І ви уявляєте, напевно, що як мені трудно. І я говорю до цього мужчини, кажу, ось бачите, в мене на лівій руці кольцо. І я з Богом заключила завіт, що я ніколи не буду грішити перед Богом. І той мужчина говорить, так візьміть, надійте на праву руку, яка різниця? А мужчины всегда найдут аргумент. А бездельные всегда находят мужчины. А я говорю, кажу, ви знаєте, що мені потрібно для того, щоб надіти на праву руку, то потрібно, щоб Господь показав ту людину, того мужа, який мені Господь сам дасть. І кажу, я не хочу грішити перед Богом, бо говорю, я боюся Бога. І от у мене теж є такий мужчина, який кожну неділю чи через неділю дзвонить і говорить, Катерина Павловна, давайте ми з вами зустрінемося, давайте десь походимо, погуляємо. Я кажу, і теж предлагає те саме, що може мужчина жінці предложить. Але я говорю, кажу, ні, я не хочу з вами зустрічатися. То, що потрібно для вас було, я відвела вас туди, куди вам потрібно було. Вы знаете, что эта проблема, о которой мы сейчас говорим, 90% всех, кто отходит из церкви нашей, именно по этой причине. Мы сделали исследование, мы звонили все, которые отошли от церкви, и мы задаем вопросы, почему. И оказывается, что 90% из тех, которые отошли, отходят из церкви, именно приходят, покаются, а потом где-то на дороге с кем-то либо встретились, куда-то кого-то влюбились, или, допустим, пришли в церковь, а потом обнаруживают, что им надо бросить любовника или любовницу, и да, гражданский брак или что-то такое. И это становится невозможно для них. А одни, наоборот, уже ходили в церковь, знают все, что это никогда не произойдет, и где-то у них это произошло. Воля оказалась слабее эмоций. Эмоция оказалась сильнее, и они где-то спотыкались или где-то упали. И они, слушайте внимательно, очень важно, они после такого падения обычно отказываются уже идти в церковь. Потому что они думают, что Бог меня не простит. И страх, что люди осудят. Или что люди не поймут. Или что они иногда даже некоторые начинают обижаться на себя. Некоторые даже себя не могут простить. Они начинают себя самобичевание, что как я могла такое, и что Бог меня не простит, и что братья и сестры не примут, как я буду смотреть на братья и сестры. Вот, допустим, одна девушка,
Бог ее освободил от наркомании, Бог ее освободил от блуда. Она ходила в церковь 4 года, ничего. И тут однажды, после 4 лет трезвости от блуда, да, где-то она тоже начала кого-то просто евангелизировать, да. И евангелизация закончилась тем, что она спотыкалась и она согрешила. Ладно, что она согрешила, это полбеды. Один раз только. И после этого греха она пришла в себе, ее Дух Святой обличил. Но вы знаете, есть обличение Духа Святого, и также есть осуждение. Они похожи, но не то же самое. Кто из вас обнаруживает, что когда вы делаете что-то плохое, Бог обличает вас. Но тут же дьявол начинает вас обсуждать. И когда уже осуждение уже идет, это уже не Бог. Потому что написано, что дьявол есть осудит, как там, обвинитель братьев. Или клеветник, тот, который осуждает братьев. Дьявол осуждает, а Бог обличает только. Бог обличает и облегчает. Но дьявол обвинитель, обвиняет. Когда вы начинаете уже себя обвинять и осуждать, значит, это уже не Бог. И эта девушка начала себя так осуждать и обвинять, что она взяла нож, лезвие, и начала себя резать вены. Она в 4 месяца в комнате не выходила. 4 месяца. Как я могла себе такое позволить? Я уже все ниже плинтуса, хуже того, я все. И начала себя покончить самоубийством. Потому что она упала в блуд. И она не смогла себе это позволить. И уже не могла уже идти в церковь. Все, уже все закончено, все покончена жизнь и так далее. То есть, почему я это говорю? Даже если это... Почему я проповедую эту проповедь? Чтобы вы знали. Во-первых, чтобы мы избежали таких вещей. Чтобы поменьше были такие случаи у нас. Воля слабее, эмоция сильнее воли. Эмоция сильнее воли. И если мы это знаем, надо сберегать свои эмоции. Надо сберегать и не создавать такие ситуации, не позволить этим ситуациям нас толкать к тому, чтобы раскрыть наши эмоции. Почему мы в этой церкви, девушка, молодежь, вы помните, мы постоянно говорим, что мы не встречаемся. Мы встречаемся только, если мы прошли школу, если мы прошли собеседование, мы сделали помолвку, тогда мы начинаем встречаться. Люди часто мне пишут, даже по интернету, ну зачем, почему, пастор, как мы можем знать, на кого жениться, если не будем встречаться? Слушайте, зачем вам повторять ошибку предков? Зачем вам повторять ошибку ваших отцов? Когда мы все старшие уже давно обжигались 1000 раз об этом. Когда все уже убедились в том, что только одному результату, только одинаковый результат по-любому. Если ты будешь встречаться, это закончится тем, что эмоция покажет себя свое лицо. Эмоция сильнее воли, эмоция тебя задушит, эмоция вас убьет и позорит, и уничтожит. Эмоция сильнее воли, поэтому мы говорим, не встречайтесь, сберегайте себе. Мы говорим, мы не знаем, мы верующие, мы не будем. Мы верующие, мы знаем, что мы никогда это не сделаем. Мы это не знаем, мы это не сделаем, мы это знаем. Кто это не знает? Мы все знаем, что плохо, и все равно это делаем. Потому что если мы не будем ограждать себя, просто дьявол будет так издеваться. Поэтому мы не встречаемся ни молодыми, ни старшими, мы не встречаемся противоположными полями. И мы не остаемся одни в комнате противоположными полями. Специально. Почему? Потому что мы хотим ограждать себя. Мы не хотим это делать, но как только что ты создал ситуацию, мысли, эмоция тебя покажет такое свое грязное лицо, что ты будешь в шоке от того, что ты способен такое сделать. Вы даже не знаете, что к чему вы способны делать, когда эмоция берет вверх.
Мы сами не знаем, мы сами себя не будем верить, что неужели я могу, неужели я способен это делать. Мы будем сами в шоке от того, что мы способны делать, когда эмоция начинает брать вверх. Мы не встречаемся, и мы не создаем обстановки такие, которые эмоция может брать вверх над нами. Спасибо вам большое. Что вы скажете? Добрый день, дорогая церковь. У меня свидетельство, конечно, ведь человек многогранен, и не только сексуальные отношения, это проявляется наша плоть, да, она в разных сферах. Мне, конечно, очень хотелось бы 2 слова засвидетельствовать о том, что 2,5 года назад, когда я пришла в церковь, насколько Господь чудный, что Он делает все новое. У меня была одна профессия, более 20 лет я работала по ней, я думала, это уже моя колея, надо совершенствоваться как-то. Господь сразу же, действительно, я поступила в институт, как учит наш пастырь, что мы не должны останавливаться, мы должны развиваться, двигаться дальше. То есть на сегодняшний день, вот я защищала в декабре месяце диплом. И вы будете смеяться, потому что насколько чудесный наш Господь. Тема дипломной работы у меня саморегуляция психических состояний в процессе профессиональной подготовки будущих психологов. То есть я вот уже буду получать диплом, да, факультет психологии и менеджмент, психолог. И что я вам хочу сказать, работая над этой дипломной работой, действительно очень много людей, да, было исследование, тестирование, все анкетирование. И вы знаете, эмоции, эмоционально-волевой фактор, я просто диву даюсь, как люди, да, академическая наука, все, в каких они больших проблемах. Потому что, невозможно волевым фактором преобладать над эмоциями, когда тем более человек без Бога. Это просто нереально. И свидетельство из моей жизни, насколько это нереально. На тот момент я уже 2 года была как верующий человек, но еще не знав Бога живого, да. Многие люди, кто знает меня, скажем так, даже с детского садика, говорили, что для Жаны действительно моральное всегда преобладало над материальным. То есть для меня человек, это была вот его сущность, его то, что внутри, то, что только через глаза передается даже без слов, да. Сосуд, в котором красота, да, и огонь, мерцающий в сосуде, вот это для меня человек, но не его возраст, положение, машина, на которой он ездит, должность, это все для меня был бред. То есть этого я не видела, было противно мне, мерзко. И вот то, что действительно писал апостол Павел, что не хочу, то делаю, да, то, что ненавижу. И вы знаете, я начала, когда вот ходила в институт, сессии, от сессии к сессии, то, что мне претило, я начала замечать, что я иду, да, я видела, как это, когда приходят не для того, чтобы приобрести знания, а знаете, как бы парад мод, дефиле, у кого там круче каратов, поболее, тут, значит, то есть, и я начала обращать внимание на то, что я вот знаю, что уже мне идти на сессию, я, значит, что же там получше, какую-то обновку, что-то одеть, я была действительно в шоке. То есть никогда невозможно эмоциям, да, самому человеку по себе запретить что-то. Просто надо действительно ограждать. И только Слово Божье, познание правды и истины нас может оградить от этого влияния мира. Мир, он очень сильно затягивает как бы свои эти липкие сети в эту паутину. Поэтому слава Богу, что пастырь действительно эту проповедь сегодня нам читает. И чтобы мы всегда были бдительны, потому что эмоции сильнее воли. Господь может укрепить нашу волю, и никто иной. Поэтому апостол Павел так и сказал, что каждый день я умерщвляю свою плоть. Он убивает, умерщвляет свою плоть каждый день. И нам тоже придется это делать. Особенно сейчас, когда я начинал говорить о финансах, и о благополучии, о материальном состоянии. Вы заметили, да? Что когда мы начинаем говорить о финансах, о деньгах, о материальном положении, и когда люди начинают зарабатывать, вы знаете, что тогда легче расслабляться, понимаете? Когда условия хорошие, когда комфорт, когда уже машины не было, да? То тогда можно было пешком идти до края города, чтобы идти в церковь. То теперь машина появилась, то уже не охотно, да? То ничего вообще не было, то можно было сидеть в церкви целыми днями. То теперь все уже есть, вроде бы уже должно быть еще больше служить. То теперь, когда все уже есть, теперь уже, тем более уже лениться. Когда комфорт, когда обеспечение, когда финансы, когда это самое, именно тогда больше всего надо быть бдительны. Именно тогда больше всего надо бороться против и ограждать эту плоть и эту эмоцию, чтобы она не влияла. Именно тогда надо умерщвлять свою плоть. Потому что даже Иисус говорит, что дух всегда желает, но плоть немощна бывает.
Спасибо. Еще у нас один. Ну, значит, у меня такая была ситуация. Я в миру постоянно любил врать, обманывать. И вот стал верующим и понял, что пришел пик этому делу обманывать. И все, принял решение. Было еще такое... Была ситуация такая, что так именно конкретно наврал человеку. Потом, когда Бог пришел, обличил, я конкретно раскаялся, все, принял решение тоже. Боже, все, никогда не буду врать. Все. Как вы, пастор Сандей, показывали. Вот. Прям именно так уже все. Фух. И случилось так, что хотел увидеть однажды человека. Желание такое, вот именно уже эмоции начали, что все уже разум полностью затуманивало, а этот человек не получалось у него. Времени на меня не хватало. Я решил такое придумать уже эмоции, уже придумали здесь ситуацию такую, что я сейчас скажу, что я в таком-то месте, что уже этого человека по-любому вынужден будет выйти. Соответственно, я... Соврал опять, значит. Да, опять соврал. Я, кстати, я уже забыл, что я когда-то обещал. И тому человеку забыл, что я обещал, что я никогда не буду врать. И когда уже увидел, то я только понял, Да. что я сделал. Да. И к чему я это все подвяжу? Потому что, да, эмоции они очень сильно затуманивают разум. Мы прямо не представляем, что мы делаем. Мы не видим себя со стороны. Да. И не видим дальнейшую Да. ситуацию, какая будет в дальнейшем происходить. Спасибо. Видишь, мы нашли все равно одного мужчину, да, кто вышел. Спасибо. Второй фактор, почему мы часто делаем то, чего не хотим. Напишите тоже похоже. Это потому, что мы часто не задумываемся над тем, что мысли сильнее воли. Пишите это. Наши мысли бывают сильнее чего? Воли. Мысли. Допустим, вы сказали, я никогда больше этого не буду делать, да? И тут бакс мысли какие-то поступили. И эта мысль начинает раскручиваться, эта мысль, вот как сестра свидетельствовала, что она увидела взгляд этой мужчины, да? Взгляд достаточно, чтобы породилась мысль. Как только что мысль породилась все. Уже все, это уже все остальное уже дело времени. Все уже там по накатанному уже развивается. Мысли. Наверное, мысли еще сильнее эмоции. Почему? Потому что мысли, если эмоция, она часто появляется в процессе мысли или в процессе чего-то, то мысли вообще может появляться мгновенно, ни с того, ни с сего. Вот если мы хотим ограждать себя, то прежде всего нам нужно ограждать и сохранять себя в мыслях. Мысли сильнее воли. Мысли. Сколько раз бывает так, братья и сестры, что мы думаем. Мы знаем, что нельзя это делать, нельзя делать что-то, но мы уже согрешаем зачастую часто именно в мыслях. Мы не хотим грешить часто, но мысли подводят нас. И мысли всегда заканчиваются грехом. Плохие мысли заканчиваются плохие поступки, приводят к плохим поступкам. Негативные мысли, греховные мысли, плохие мысли зачастую приводят к плохим греховным поступкам. Мысли самые опасные, что у нас есть. Почему написано притчи, 4 глава, 23 стих, чтобы мы ограждали, сохранили сердце наше, чтобы мы больше всего хранимого хранили сердце. От чего? От мысли плохие, греховные, плохие мысли. Сердце больше всего хранимого, больше всего храните сердце, мысли ваши. Мысли.
Вы знаете, когда мне было в возрасте от 30 лет до 35 лет, я, слава Богу, не согрешил. Почему я понимаю те, которые падают и грешат? Никогда не осуждаю людей. Я всегда стараюсь поддерживать. Потому что я сам не делал такие вещи, да? Но я знал, сколько я уже делал в голове. Сколько я уже делал в голове. И зачастую, особенно в этом, почему-то период, такой период, 30-35 лет, такие, 33 лет вообще. Это такой период в жизни молодых людей, женщин и мужчин. Ну, 20 лет, я думал, что это была проблема, это была атака ужасная. Но когда после 30, вот так была такая наезды. Вот такие наезды, что я думал, что лучше, наверное, уже умереть, чем переживать такие наезды вообще. Вот то есть мысли, что мысли могут такие устраивать проблемы, ужасы вообще людям. Поэтому нельзя никак осуждать. Почему? Потому что я говорю, если, слава Богу, Бог помиловал, я где-то удерживался, да, не угрешил, но то, что уже было в мысли, оно дает мне возможность понять других людей, которые где-то не выдержали, или которые где-то спотыкаются. Но если вы сможете контролировать свои мысли, вы сможете все остальные вещи контролировать. Если вы сможете остановить мысли, вы помните, когда Бог пришел к Бытие 4 глава, 7 по 9 стихи, Бог пришел к Каину, да? И говорил ему, что слушай, грех у пороги твоего дома, властвуй над ним. То есть, что это значит? Мысли, только мысли зародилось в сердце Каина, Бог это мысли видел, что если ты не завладеешь, мы всегда имеем возможность завладеть, иметь власть над мыслями. Мы всегда имеем возможность. Hello? Бог говорит ему, завладей этой мыслью. То есть, не спровергай этой мысли. Выбрось его с твоей головы. Чем хочешь. Сделай любые усилия. Но чем только хочешь. Выбрось его. Завладей. Стань господином над этой мыслью. Потому что то, что мысли делает, это то, что мысли становится, мысли обычно делает нас рабом. Слушайте сюда. Когда мысли приходят, ты порабощаешься этой мыслью обычно. Мысли делают тебя так, чтобы ты подумал, что это моя мысли. И как только что ты принял это, что это твои мысли, ты становишься рабом этой мысли. Поэтому Бог говорит Каину, не стань рабом этой мысли, это не твои мысли. Стань ты, господствуй над этой мыслью. Стань хозяином над этой мыслью, выбрось его, стань над этой мыслью. А так, мысли очень, чтобы ты стал под ним, чтобы ты стал рабом мысли. Но наоборот, ты господствуй над этой мыслью. Поэтому, если ты становишься выше этой мысли, ты можешь его не спровергать и стать над ним, и поставить его под твоими ногами. То есть, не спровергать во имя Иисуса, и отрезь просто. Отрезь и поставь блокаду тут же. Поставь тут же, ограду, чтобы нет. Это то же самое, что вы вошли в комнату и зашинили дверь. Нет, я закрываю, я отворачиваюсь, поворачиваюсь спиной против этого. Потому что если мысли это допустите и начнете сделать его своим, то это хана вам все, это уже финал, финиш. Это мысли вас куски разорвет вас просто. Уничтожит просто вас. Мысли наши, сильнее воли. Мысли. Особенно молодежь, я вам говорю, мысли. Как я после вот этого места писания Бытие 4 глава 7 стих. Когда Бог говорит, что ты завладей, господствуй. Ага,
Я говорю, значит, можно закрыть дверь, можно сочинять двери от мысли. Можно хлопнуть дверью от мысли и оставить мысли за дверями. Потому что он говорит, что за твоей дверью стоит, как там написано, грех лежит у порога твоей дома. Это мысли, это как дом, это как окно. Да, это как мысли, это как дом. Представьте себе комната и дверь, возле двери. Мысли, это как возле двери. И хозяин дома, это ты. Ты можешь оставить эту дверь, это мысли у порога дверь. За дверью не позволить ему войти в твой дом. Сочинять дверь. То есть мысли можно не спровергать и сочинять дверь. Говорит нет. И этим самым закрыть дверь от него. А закрыть за дверью и оставить эту мысль за дверью. Пусть эта мысль останется за дверью. Вы понимаете меня, да? То есть мысли, это как дом, ваш дом, когда чужой, какие-то чужие мысли, чужие, господин хочет войти в ваш дом, господствовать над вами, завладеть вами. Библия говорит, что ты есть хозяин твоего дома. Не позволь чужому хозяину войти и господствовать над собой. Зачинай твою дверь. Ты возьми эту мысль и говори, нет, отказываюсь от тебя, выйди наружу этого дома, выйди за дверью, и я закрываюсь. И отказываюсь от думать. Ты просто прими решение, не буду думать все. Не буду развивать эту мысль. Не буду думать. Не буду. Все, я закрыл дверь. Это значит все. Я закрыл дверь, ты остался на улице, все, больше не принимаю. Когда вы закрываете дверь обычно, вы больше не видите то, что там творится. Когда вы закрываете дверь, вы больше не видите и не представляете себя, что там. Когда мысли приходят и говорят, все, я больше не буду думать. Как только что вы сказали, я больше не буду думать, представьте, что вы закрыли эту дверь. Значит, он остался за дверью. Значит, все, вы больше не думаете об этом. Это больше вас не беспокоит ничего. Все, мысль это остается от вас навсегда. Но если вы не научитесь закрывать дверь мысленно от этих плохих мыслей, они будут над вами господствовать. Понятно или нет? Значит, вторая причина, почему мы часто делаем то, что не хотим, это почему? Мысль сильнее воли. Мысль сильнее воли. Написано в притче 23:7, что как человек думает, мыслях его, таков он. 23, 6, 7 стихи. Притчи 23, 6, 7 стихи. Мысли, если вы примете эти мысли, вы начинаете стать тем, как вы думаете. Если вы примете эти мысли, то эта мысль становится действительностью в вашей жизни. Вы становитесь таковым, как эту мысль вы приняли. Вы становитесь таковым. Каков мысль у человека, таков он. Каков мысль вы приняли, такими вы становитесь. Каков мысль вы приняли, такими вы становитесь. Какими мыслями вы принимаете, таковыми вы становитесь. Вы становитесь подобно тем мысли, которые вы принимаете. Мысль. Филиппийцам, давайте откроем Филиппийцам 4:8. Библия говорит нам, о чем нужно думать. Когда мы не спровергаем плохие мысли, мы должны думать только так. Я говорю 8, да? Филиппийцам 4:8, да? Наконец, братья мои, что только истина, что только честно, что только справедливо, что только чисто, что только любезно, что только достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте. Думайте только об этих вещах. Как только что вы закрываете дверь от таких негативных мыслей, начните думать только об этих вещах. Можно писать этот стих
своем двери или свое зеркало и говорит, только справедливо, только чисто. Все эти слова. И только об этом думать. И ограничьте себя это, что я только буду об этом думать чисто, полезно и так далее.